Добрый день, дорогие друзья! Техцентр Автопилот снова приветствует вас. У нас сегодня в ремзоне находится автомобиль Hyundai Tucson 2008 года выпуска с бензиновым двигателем, автоматической коробкой передач. Стоит здесь на автомобиле V-образный двигатель, 2.7 объем. Пробег на автомобиле 123 тысячи километров. Клиент приехал с проблемой какие-то перекаты в рулевом управлении. Мы диагностировали автомобиль, рулевое управление и определили, что перекаты в опорных подшипниках передних амортизаторов. Вот он в верхней чашке, находится опорник. И под нагрузкой, когда стойка собранная вся, то перекаты ощущаются даже на руле. Будем менять опорный подшипник. Это еще собранная опора. Здесь тоже также ощущаются перекаты подшипника. Автомобиль еще отправится потом на проверку углов сход-развала. Но на этом ремонт будет наш завершен. Время на ремонт мы потратим около 3,5 часов. Сумма ремонта составит вместе с развалом 7250 рублей. Мы даем гарантию на свою работу 24 месяца. При этом несем полную материальную ответственность за все рекомендации и произведенные нами работы. Если у вас возникают какие-нибудь вопросы по ремонту и обслуживанию автомобиля, звоните. Мы ответим на все ваши вопросы. Спасибо за внимание. Удачи на дороге.